почему-то глупо слезы вытираю. Вся наша жизнь — игра, и кто ж тому виной, что наслаждались этой игрой? О, наслаждение скользит по краю. Смотрите, ангелы, смотрите, я играю. Подвластны были мне далекие миры. Я становился королем игры. Играть так любили на сцене мы множество разных ролей. И опыт актерский у нас был бесценен, и мы становились взрослее. И согласитесь, какая прелесть, ворота не хотят пасть, почти целясь. Орлиный взор на пол, изящный ворот, в игре достигли мы с тобой песок. И перед кем же мне извиняться? Мне очень нравится игрою наслаждаться. И разве мой талант и мой душевный жар не заслужили скромный гонорар? О, спор ты, упорство и смелость! Ты сила, отвага и честь. Нам быть чемпионами очень хотелось, и воля к победе в нас есть. Играли часто с учителями, все в кошке, мышке, магнияке мы гадали. Вся наша жизнь — игра, и кто ж тому виной, что увлеклись мы этой игрой? Да я не плачу и не рыдаю, но почему-то глупо слезы вытираю. И в поисках мечты мы знаем, я и ты, что не устали от такой игры. Спасибо вам большое.
Вы давно уже не ведете у нас никакие предметы, но пять по музыке мы, надеемся, заслужили, вовсю стараясь петь на репетициях и сейчас. Спасибо, что, не считаясь со временем, помогали нам в разных мероприятиях, переживали за нас, хотели, чтобы все у нас получилось. Мы вам очень благодарны за это. Первые уроки актерского мастерства мы получили от вас, Ольга Борисовна. Вы научили нас свободно держаться на сцене. С достоинством выходить из ситуации, если неожиданно забыл свои реплики. А еще мы осваивали науку перевоплощения. Эти практические навыки очень помогали нам на уроках, особенно в те ситуации, когда учителя заставали нас врасплох. Спасибо вам за это. Каждый год уходит из школы повзрослевшие ученики для того, чтобы жизни законы писать не у школьной доски. Мы уйдем, но здесь остаются, чтобы еще поколение растить. Наши самые главные люди, у кого есть призвание учить. На сцену приглашаются учителя. Дороги счастливой, удачи и счастья, и пусть дорога.